Идем на мельницу, там все и обсудим. Вижу, у тебя готов план. Ты меня посвятишь? Задача нашей вылазки две. Разыскать сестру ее милости и схватить людей, которые шантажировали вампира. Значит так. Дунтынне состоит из нескольких зданий, окруженных стеной. Центральную часть занимает замок. Родерик его недавно отремонтировал. Мы хотим ударить здесь, со стороны главных ворот, и захватить территорию перед замком. Знаешь, сколько людей будет оборонять Дунтынне? Родерик держит при себе небольшую дружину рыцарей. Это не войско, но пара десятков людей наберется. К тому же недавно у него поселилась банда каких-то заезжих наемников. Мы мало о них знаем. Мы ударим с двух сторон. Отвлеките защитников. Я зайду в крепость с тыла, найду девушек и позабочусь, чтобы им не причинили вреда. Я перелезу через стену, как только вы начнете бой. Звучит рискованно, но мне кажется, ты знаешь, что делаешь. Начали. Началось. Быстрей! Берем коней для Родерика и валим отсюда! Если стены не выдержат, мы далеко не уйдем. Не так быстро. Придется изменить планы. Убить его! Что тут творится? Он убил! Взять его! Ну что, паскуда? Родерик отправил их за лошадьми. Удрать собрался. Только мы ему не дадим. Гвардейцев не видать. Там их не должно быть! Ох, сука! Грузите ящики на телегу! Берегись это там с Родерик ящиками! пытается сбежать. Только осторожно, чтоб ни один не упал! Тут кто-то есть! Прорвались с той стороны! Все сюда! Убить его! Я тебе покажу, мерзавец! Хватит болтать! К бою!
Я ничего не сделал. Ты водишься с очень неподходящими людьми. Где дружки центрийца? Я знал. Я знал, что нельзя давать им кров. Где они сейчас? В замке готовятся бежать. У них есть спутница, женщина по имени Сиана? Разумеется. Это она меня убедила их принять. И втравила тебя в большие неприятности. Где она? Вещи собирает. Мы должны были уехать вместе. Старый дурак, я бы все для нее сделал. Где она? В замке? Ее комната в башне. На самом верху. Где похищенная девушка? Что? О чем? Какая девушка? Я ничего не знаю. Ни о каком похищении. Это видно мои гости. Что со мной будет? Держи, прижми к ране. Должно остановить кровь. Спасибо. Что там такое? Они уж Это из ихних. С тыла зашли. Я тебя на куски порву. Сгною, гадину. Получилось! Там кто-то есть! Эй, собаки, займитесь им! Там кто-то есть! Эй, собаки, займитесь им! Снимем! Но больше всех солдат тут вон еще один! Не стой! Окружили нас! Это ваш последний шанс. Сдавайтесь. Во что нас эта сука втравила? Бей его! Вперед!
отправиться в замок. Они мне за все заплатят. Назад, трусы! Нам конец! Не трожь меня, сука! Не трожь меня, сука! Что ты такой? Не трожь меня, сука! Не подходи! Ну, сколько мне еще ждать? Бандите! Не подходи! Убирайся отсюда! Не трожь! Это монстры! Не ожидал найти вас здесь. Мы подумали, что помощь тебе не помешает. Ведьмак, нет времени объяснять. Где Рена? Думаю, внутри мы все узнаем. Так пойдем уже. Рена. С тобой? Что с тобой, если кто из них? Ты же знаешь, я не дам себя в обиду. Я ждала тебя. Я не знал, где искать тебя. Они грозили убить тебя. Прости, я тебя подвел. Осталось найти сестру Анны Генриетты. Ты знаешь, где ее искать? Да. Я наткнулся на Родерика, хозяина Дунтыны. Он сказал, где Сиана. Ну так говори и пойдем за ней. Нет времени. Она должна была быть в комнате в башне. Именно в той, где мы сейчас. И которая совсем не похожа на камеру для узницы. Кстати, тут еще и графин с вином случайно оказался. Готов поспорить, это краденый Сангриаль. К чему ты клонишь? Я дам тебе шанс все рассказать самой. Мне нечего рассказывать. Ведьмак, что происходит? Боюсь, Детлов, тебя обманули. Друг, прошу тебя. Ты должен выслушать Геральта. Рена не настоящее ее имя. Ее зовут Сиана, и она сестра Анны Генриетты, княгини Тусента. Что? Что это за бред? Сиану изгнали из дворца, когда она была ребенком. Теперь она вернулась, нашла убежище в Дунтынне и отсюда командовала шайкой бандитов. Она послала в Баклер человека по прозвищу Центриц. Он крал для нее княжеское вино. Так я вышел на ее след. Затем она решила вернуть драгоценность, которую получила в подарок от отца. Мне очень жаль, Детлов. Ты был лишь частью ее плана. Ты придешь в Тесхам мутно и все объяснишь. Не придешь, я сравняю Бакалер с землей. Обещаю, даю 3 дня. Я буду ждать.
Он просто улетел? Он не хотел поступать опрометчиво. Ему надо остыть. Думаешь, он выполнит свою угрозу? Не знаю. Когда он впадает в ярость, он непредсказуем. Я пойду к нему. Прости, что? После того, как... Вы не знаете Детлофа так хорошо, как я. Если я его не послушаюсь, он правда уничтожит город. У него хватит на это сил. В тебе зашевелилась совесть? Лучше поздно, чем никогда. Так же? Что ж, это представляется лучшим выходом. Ваша милость, осторожней. Гвардейцы видели вампиров. Чудовища могут быть где-то здесь. Вампиры или нет, найдите мою сестру. Ищите. Ваша милость, это... Сиана. И все-таки это ты. Сестричка, во что же ты впуталась? Теперь ты за меня волнуешься, правда? Я понимаю, что ты испытываешь ко мне неприязнь. Но обещаю, что мы с тобой разберемся во всех прошлых обидах. Мы еще об этом поговорим. Капитан, ведите Сиану во дворец. Я займусь ей, как только мы вернемся. Слушаюсь, ваша милость. А тебе, ведьмак, моя искренняя благодарность. Не могу поверить, что моя сестра была так близко. Родерик из Дунтыны ответит за измену и соучастие в шантаже. Это не измена, а наивность. Родерик дал себя одурачить и сполна за это заплатил. Одурачить? Кому? Ваша сестра. Она убедила его принять этих бандитов. Это Сиана шантажировала вампира и заказывала ему убийство. Что? Что за чушь? Она и есть его пропавшая возлюбленная. Она инсценировала собственное похищение, чтобы управлять им. Он был только орудием. За всей этой интригой стоит Сиана. Вы ошибаетесь. Это не может быть правдой. Ваша милость, я знаю этого вампира и... Как это знаешь? Кто он? Детлоф. Который недавно сидел со мной за одним столом и рассказывал про Назаир? Есть еще что-нибудь, о чем вы забыли мне сказать? Может, под горой Горгоной живет дракон? Или кто-то из здесь присутствующих тоже вампир? Где он теперь? Он ждет Сиану. Если она в назначенное время не придет к нему навстречу, он уничтожит Баклер. Он посмел нам грозить? Ваша милость, у нас есть 3 дня, чтобы привести ему Сиану, и... Замолчи. У вас 3 дня на то, чтобы принести мне его голову. Хватит с меня тайн и помощи вампирам. Я требую того, за что заплатила. Головы бестии. Ты думаешь, ее милость уже остыла? Сомневаюсь. Она так легко ничего не забывает. Особенно угрозы. Да. Даже я вынужден признать, что Детлоф вел себя совершенно неподобающе. Ты что, нервничаешь? С чего бы вдруг? Дай подумать. Ты возвращаешься с охоты с пустыми руками, без трофеев и потеряв след.
Что ж, бывает. Особенно если чудовище, которое ты выслеживаешь, умеет превращаться в туман. А как реагируют заказчики, когда ты не оправдываешь их ожиданий? Зависит от положения. Крестьяне ругаются матом, мещане требуют вернуть задаток, дворяне пытаются затравить тебя собаками. А владыки? Обычно грозят эшафотом. Судари, вас ожидает досточтимая княжна. Ваша милость, народ требует кары. Сиана совершила столь страшные преступления, пролила столько крови, что... Еще слово, Пальмерин, и я совершу преступление. Жертвой будешь ты. Повторяю последний раз. Сиана в ответе за множество смертей. Но она моя сестра. Учитывая кровные узы и наше прошлое, я не допущу самосуда. Опасаюсь, ваша милость, что чернь может подняться. Они могут взять темницу штурмом. Пусть себе штурмуют. Ее там нет. Сиана в безопасном месте. И будет там ожидать суда, покуда мы не избавимся от этого проклятого вампира. Я вижу по вашим лицам, что вы от него не избавились. Мы сделали все, что могли, но... Мое терпение исчерпано, Геральт. Где он? Где Детлов? Не знаю, след оборвался. Это все, что ты можешь сказать? Я берегу время вашей милости и говорю как есть. Иногда я устраиваю охоту на лис. Вы знаете, как это выглядит? Великий ловчий спускает собак со сворки. Они мигом берут след и загоняют зверя. И все это в пределах часа. У тебя, ведьмак, была неделя. Помощь моих рыцарей. И ты не достиг абсолютно ничего. Я начинаю думать, что моя легавая лучше бы справилась. Быть может, вместо ведьмака, вашей милости, следовало нанять легавую? Ты ходишь по тонкому льду, ведьмак. Очень тонкому. Я бы попросила тебя все-таки выбирать выражение. А теперь к делу. Вы установили хоть что-нибудь? Ваша милость, Сиана использовала Детлофа. Она обманула его, чтобы убить рыцарей, которые сопровождали ее в изгнание. Вероятно... Ваша милость, вампиры! Что? Ну, говори! Вампиры напали на город. Капитан де Латур обороняет площадь возле пристани. Но множество убитых. Зараза. Раз уж Детлов хочет войны, он ее получит. Геральт, за дело. Больше никаких отговорок. Пальмерин, ты... Уберите ее. Что ж, как угодно.
двинулась навстречу. И вот, пожалуйста. Детлов не шутил. Да. И нам тоже надо заняться этим всерьез. Дело зашло слишком далеко. Регис, ты упоминал какой-то способ выманить Детлофа. Говорил, что не хочешь прибегать к нему, потому что он слишком опасен. Я так выразился? Прости, в таком случае я ввел тебя в заблуждение. Слово «опасен» передает лишь ничтожно малую долю предстоящего риска. Пожалуйста, заканчивай уже внутренний монолог и просто скажи, как заставить Детлофа явиться навстречу. Минутку. Мне бы хотелось, чтобы ты сперва рассмотрел альтернативу. Ты же можешь выполнить требования Детлофа и освободить Сиану. Ты думаешь, Детлоф все еще верит в невиновность Сианы? Я думаю, он что-то подозревает. Он пытается понять, что происходит. И ради этого готов объявить войну всему княжеству? Что ж, умеренность никогда не была его сильной стороной. Попробуй убедить меня, что ты прав. Почему я должен освобождать Сиану? Я знаю, теперь в это тяжело поверить, но... Детлов не злой. Он импульсивный. Нужно, чтобы они встретились, поговорили, и он отступит от города. Я-то, может, и соглашусь, а вот Анна Генриетта никогда. Заметь, я не предлагаю спрашивать у нее позволения. У меня много замечаний к твоему плану, в том числе и такое. Мы не представляем, где держат Сиану. Ты слышал, что говорила княгиня, в темнице ее нет. Отговорки, мой друг. Я уверен, стоит тебе захотеть, ты найдешь ее без труда. Ну, в общем, можно поговорить с Дамьеном. Княгиня держит его при себе. Вероятно, он что-то знает. Вот видишь, я знал, что ты что-нибудь придумаешь. А если встреча пойдет не по твоему плану? Что если дойдет до боя? Ты можешь гарантировать, что с Сианой ничего не случится? Крайне маловероятно, что... Слушай, давай без теории вероятности, просто ответь. Да или нет? Ручаюсь, что волос не упадет с ее головы. Надеюсь, я развеял твои сомнения? Не совсем. Мы еще не закончили разговор. Так как можно выманить Детлофа, если вдруг понадобится? Кровью девственницы? Видишь ли, где-то неподалеку живет один из скрытых, древних могущественных вампиров. Самых древних и самых могущественных. Да, и... Тусент. Земли скрытого. Каждый из нас обязан слушаться его, покуда здесь находится. А значит, достаточно одного его слова, и Детлоф явится в указанное место. И как убедить этого скрытого, чтобы он вызвал Детлофа? Сперва хорошо было бы его найти. Скрытый не встречается с приезжими без особой нужды, а вот местные, возьмем, к примеру, Ариану. Видишь ли, она тоже... Я догадался. Хорошо, допустим, она меня к нему приведет. И что дальше? Не знаю. Надо будет импровизировать. Словом, или я поддамся шантажисту, или сражусь с ним. Ты знаешь мои предпочтения. Если мы освободим Сиану и устроим ей встречу с Детлофом, есть шанс, что мы все останемся живы, включая Детлофа. Регис, прости, что ставлю тебя в такое положение, но если я все-таки решу драться с Детлофом, на чью сторону ты встанешь? Если ты решишь, что этот вопрос надо решать мечом, я не стану у тебя на пути. Я ценю это. Надеюсь. А теперь скажи, пожалуйста, что ты собираешься делать? Это безумие, но будь по-твоему. Я расспрошу Дамьена о Сиане. Я знал, что ты не заставишь себя просить. Погоди. Я еще ничего не обещал. Пока я просто хочу во всем разобраться. Ты со мной? Разумеется. В хорошей компании всегда веселее.
Поторопимся. Дамьен может быть в опасности. Или мертв. Ты думаешь? Мне казалось, он пережил мимо. С людьми, не с чудовищами. Быстрей! Быстрей, сука! Займемся, пока он снова не начал. Я думал, низшие вампиры вас не слушают. Как правило, Тогда как Детлов натравил их на город? я же говорил, он исключение. Он может подчинить их своей воле, управлять ими силой мысли. Покуда он сам не решит отступить. Геральт, может, ты все-таки вернешься? Не лучший момент для разговоров, Геральт. Давай займемся Дамьеном. Время уходит. Не лучший момент для разговоров, Геральт. Давай займемся Дамьеном. Пора осмотреться. Панцирь ему не помог. Когти порвали металл, как и лист бумаги. Надо торопиться. Каждая минута промедления — новая смерть. Они не удержали строя и бежали. Я чувствую кровь Дамьена. Он ранен. Пойдем. Уличная баррикада. Никакого смысла. Для вампира это наконец-то. Они не знают. Я не успел. Геральт, может, ты все-таки вернешься? Должно быть, они в банке.
Забаррикадировались. Они не должны увидеть, что я... Но мне придется. Уверен? Ты убил его? В одиночку? Этот ублюдок перебил половину моего отряда. Ты же еще чуть-чуть, он бы и до тебя добрался. Вам надо отступать. Быстро. У меня долг перед этим городом. Ты не поможешь ему, если поведешь солдат на убой. Дамьян, помнишь наш разговор во дворце? Повторяю, у вас нет никаких шансов. Отряд! Раненых перевязать! Готовиться к выступлению! Очень хорошо. Мудрое решение. И вот еще что. Против вампиров используйте исключительно серебро. Прикажи алхимикам приготовить как можно больше масла от вампиров. Наносите его на мечи. Особенно осторожно с альпами и бруксами. Это те, что в облике женщин. Они умеют исчезать. Против них помогают бомбы с серебряными опилками. Спасибо, ведьмак. Надеюсь, ты стоишь тех денег, которые тебе обещала княгиня. И принесешь башку сволочи, которая все это устроила. У меня другой план. Это какой же? Пока скажу только, что мне нужна Сиана. Ты знаешь вердикт княгини. Сианна ожидает суда. В заточении. Вердикт мы знаем, но не согласны с ним. Не могу позволить себе такую роскошь. Я присягал ее милости на верность. Люди гибнут из-за одного человека. Если княгиня узнает, что я тебе помог, я пойду на гильотину. А мы следом за тобой. Несмотря на это, мы рискуем. Мы зря теряем время, Гера. Пойдем. Подождите. Когда я в последний раз видел Сианну, ее милость сопровождала ее в детскую комнату во дворце. Да что ты, в детскую комнату? Ты уверен? Я служу при дворе много лет. Знаю там каждый угол. Конечно, холера, я уверен. Так что, княгиня заточила ее в кукольном домике? Честно? Понятия не имею. Я говорю только то, что видел. А дальше это уже не мое дело. Понимаю. Я все проверю. А ты возвращайся в гарнизон. Лучше по моим следам, там пока спокойно. И спасибо тебе. Ты очень нам помог. Я помог Баклеру. По крайней мере, надеюсь на это. Пойдем, Редис. Пришли. Детская комната за этой дверью. Берегись! Должно быть, он охранял детскую комнату по личному приказу Анны Генриетты. Закрыто, разумеется. Редис, мне бы не хотелось возиться с дверьми. Ты не будешь так любезен? Разумеется. Должно быть, он охранял детскую комнату по личному приказу Анны Генриетты.
Тишина, никого тут нет. В таком случае хотя бы оглядимся. Может, что-то есть внутри? Нет, пусто. Ух, ёпть. Ключик спрятан за рамой. Лошадка-качалка. Похоже, с ней Деревянная часто уточка. играли. Кто-то ей оторвал крылья. Игрушечная посуда, плюшевые игрушки. Мило. Красивая мелодия. И правда. Зеркало. Как же я их не люблю. Книга «Тысячи сказок». Интересно. Медальон вибрирует. Под ковром ничего. А что там должно быть? Кроме пыли, которую туда замела ленивая горничная. Тетрадь. Собственность Изабель де Рокфор, придворной гувернантки. Это записки опекунши Сианы и Анны Генриетты. Из тех времен, когда они были детьми. Не знаю, как нам это поможет, но пролистать его, разумеется, надо. Сиана подарила мне самодельную открытку Прелесть. с обезглавленными, окровавленными людьми. А может и нет. Я спросила, зачем она это нарисовала. Княжна ответила, что это сцены из кошмаров, которые снятся ей, сколько она себя помнит. В самом деле, Сиана каждую ночь просыпается с криком, если только не спит в одной постели с Анной Риэтой. Кажется, девочкам, над которыми висело проклятие Черного Солнца, снились кошмарные сны. Некоторые сходили от них с ума. Сегодня девочки поссорились. Должна отметить, что вели они себя не как пристало дамам. Дошло до рукоприкладства. Первой ударила сестру Анна Генриетта. Сиана не осталась в долгу. Прежде чем я их разняла, Анна Риэта потеряла 2 молочных зуба. Она сейчас же побежала жаловаться родителям. Его княжеская милость не принял на веру моих показаний, и всю вину возложили на Сиану. Девочка была серьезно наказана. Анна Риэта пыталась потом смягчить ситуацию, но князь и княгиня были непреклонны. Ну да, если уж заслужил репутацию паршивой овцы, тяжко от нее потом избавиться. Сегодня я первый раз сопровождала девочек в стране 1000 сказок. Мы провели там полдня. Сперва мы играли с Дюймовочкой, а потом с Румцайсом. Он необычайно галантен для разбойника. Начинаю подозревать, что Изабелла де Рокфор писала дневник под влиянием каких-то галлюциногенов, каннабиса обыкновенного, или... Тсс, не перебивай. Склоняю голову перед достижениями мастера Арториуса Вига. Он доказал, что в магических арканах ему нет равных. Погоди. Арториус был придворным чародеем, мастером иллюзий. А это означает... Регис, последний раз прошу, не перебивай, а то пойдешь в угол. Девочки сказали, что если я захочу выбраться туда одна, достаточно открыть книжку «Страна 1000 сказок» и повторить вслух заклинание «Expecta Ludum». Книжка как ключ к иллюзиям. Ничего себе. Это уже интересно. Сегодня Сиану осматривали чародеи, присланные капитулом. Не знаю, к каким выводам они пришли, но его княжеская милость явно обеспокоен. Видимо, именно тогда у нее диагностировали синдром Черного Солнца. Или навесили ей такой ярлык. И вот дальше. Я спросила князя, что ждет княжну. Он не ответил. Сегодня занималась с девочками Нильфгаардским. Сиана очень старалась, хотя она с трудом запоминает новые слова. Княжна Анна Риэта демонстрирует большие способности, но более склонна к проказам. Когда она думала, что я не слышу, то сказала в мой адрес «Блёде Хойль». Они с Сианой смеялись во весь голос. Блёде — это ёбаный или ёбаная. А Хойль? В звучном языке наших не слишком дружелюбных южных соседей слово это означает место, в котором спина утрачивает свое благородное название. Знаю, это звучит неправдоподобно, но
Может, Анна Генриетта заточила Сиану в этой иллюзии? Может, там она была бы в безопасности и в заперти. Давай проверим. Где-то я уже видел это. Так это оно? Экспекта людум. Регис? Регис? Страна тысячи сказок. Невероятно. Посмотрим, куда ведет эта дорога. Глаз Нихалены сходит с ума. Вся эта страна, иллюзия, она настолько мощная, что ее нельзя рассеять. О, это уже интересно. Скотина! Девочек.